Миколаїв – чудове зелене місто. За що його люблять? Давайте поцікавимось. За красиві вулиці, за красивих людей. Не знаю. За те, що там є. Красиві, цвітучі, добрі люди, тут відзивчиві. За тепло, за людяність. За те, що він є взагалі. Ну, нравится мне тут жить, работать. Ой, вообще за то, что он просто есть. Так, есть, а еще почему? Здесь приятные люди, приятная, сама жизнь здесь приятная. Так, а чем? Чем? Ну, опять-таки такой атмосферой, допустим, гулянием в наших парках. Эти парки, он имеет колоссальную историю. И вообще наш город имеет колоссальную историю. Даже за столь короткое время. Да. И местами, как для такого скромного города, иметь такое количество, допустим, театров всяких. Тот же кукольный. Казалось бы, детский, а там достаточно ставят не детские представления. Русские, украинские театры. Ну и вообще с самой культурной жизнью здесь, она так с каждым годом все более и более насыщена. За природу. Да, а еще за что? За людей, которые тут живут. Да. Ну вот какая изюминка в нашем Николаеве есть? Кораблестроение. Да, хорошо. А еще? Не знаю, друзья хорошие. Да, это мой родной город. Я здесь училась, и лучшие годы прошли. Да. Прекрасный город. Вот, красивее. Таких городов мало, я скажу так прям. Да. Я люблю Николаев за его самобытность и за то, что тут можно делать все, что хочешь. Да, хорошо. А еще даже? Веселый город, много знакомых, я тут родился. Ну, привыкаешь к городу, в котором родился. Ну, за то, что уже просто сроднилась с ним, за то, что он уже стал родным. Ну, вот я считаю, что у нас очень большое достояние – это наш зоопарк. В общем-то, это наша гордость. Это вот как бы нам очень повезло, что у нас такой зоопарк. Поэтому вот мы бы... Вот жалко сейчас такая проблема, что там проблема с животными. Вот, поэтому надо с этим что-то делать. Правда? Да, конечно. А у вас какое любимое место? Мне вообще просто нравится, что Николаев стоит на реках, что воды много. Только пляжей нет. К сожалению, пляжей нет. Я люблю Николаев за растительность, за зеленую. Вот идешь, везде зеленые деревья, кислород, какая прелесть. Город... А, люблю за то, что есть водоемы, речки у нас в Николаеве, обожаю просто. Вот воздух влажный, дышится прекрасно. Ну вот, наверное, приближенный к природе лучше, чем заасфальтированные дома, там, коробочки. Конечно, а вы за что любите Николаев? Ну, во-первых, я уже человек такого предыдущего поколения, да. Я люблю Николаев за то, что я здесь родилась, за то, что все лучшие мои годы молодые прошли именно в этом городе. Вообще у нас достаточно красивый город, такой добродушный, хороший. Ну вот, наверное, любим его. Ну вот бывает человека любишь просто за то, что он есть. Вот Николаева люблю просто за то, что это наш город. И здесь хорошо дышать. Да, я долго жила в Киеве. В принципе, я люблю Киев, мне нравится все. Но в Николаеве вот другой воздух. Здесь дышится по-другому. Ридное, понимаете? Свое, да.